Вышел погулять по городу. Потрясающая погода, такая, как я люблю. Со снегом, легкой метелью. Но зима вообще потрясающая в этом году, ребят. Это просто супер. Сугробы, смотрите, какая прелесть. Наверное, не знаю насчет морозчика. Не берусь сказать вам. Может быть 0 градусов, может -1. В Бресте в начале декабря, или какое там сегодня число, первой половине декабря, столько снега было, давно уже не было такого. Видите, как и снег идет, и метет. Но люди есть на улице, видите, гуляют. Такие же любители снега, как и я. Супер. Просто супер. Смотрите, как снегопад. Просто супер. У малышей лучше всех. Помню в детстве, как меня так катали родители. Мы, когда снег выпадал, дома практически не сидели. Тебе хочется, не хочется? Что-то чистили, каток какой-то, что-то делали. Лыжи, коньки, еще что-то. О, малая идет, матом кроет, как сапожник. Я балдею с этих русских и белорусских. Вот такая погода. О, детям самая интересная пора. Уже все сугробы их. Иди сюда, Давид. Вот мы тоже так любили, смотрите. Люди фотографируются, женщина, видите, гуляет, фотографируется. Это улица Гоголя такая сегодня. Красота. О, сугроб, смотрите. Машина насобирала, чистила снег, и все. Горка — это святое. На попе съехать, если на ногах не получается. Максимум удовольствия для детей. Почищено уже. Ну, засыпает еще, конечно. Но почищено. Так что любители ветра, снега и метели приглашаю на прогулку. Погуляем по Бресту. Хотя не знаю, насколько это снег, потому что, например, в Гомеле идет дождь. В Москве там что-то тоже уже то ли дождь, то ли планируется дождь. А к нам только снег еще пришел. За пару дней будет что-то такое. Будет меняться. Но пока вот такая красота. Нет никакого ни потепления, ничего, о котором говорили. Все нормально у природы. Она решила, видите, отапливает Талакаево кафе. Еще даже листики остались. О, видите, можно прийти покушать. Супер. Хорошо, как смотрите, уютненько. Ну, на улице, наверное, вряд ли кто будет сегодня сидеть. Ой, как хорошо. Просто даже не знаю, как вам передать вот это ощущение. Скучал я за снегом, потому что, как бы я уже говорил, снега обычно не бывает, очень мало снега. А в этом году вот как никогда навалило. Пусть он, не знаю, сколько будет лежать, но главное, что он есть. И я прогулялся в метель. То есть мечты сбываются. Как-то вот так, смотрите, как шикарно все смотрится. Вот кто-то собачка выгуливает, видите. То есть не я один такой. А собаке первый снег тоже. Для нее это игрушка. Фу. Шикарно. Прелестно, друзья, прелестно. Повторяю свое приглашение. Кто любит метель и снег,
Ходите, будем гулять по Бресту.